Значит, смотрите, мы имеем право на получение пенсии после смерти наших родственников. Государство это никогда никому не рассказывает, правда? Смотрите, если ваш родственник умер, вы получите за два месяца его пенсию на похувание. Дальше все. Куда эта пенсия одевается? А ну расскажите. Даже если он не получал пенсию, но он платил налоги, вы все равно имеете право на, так сказать, его будущую пенсию должны знать, что у вас есть только 6 месяцев. Значит, это называется недоотримана пенсия. Вона входит до складу спад спадка. То есть вы, как э, наследник, имеете право. Значит, в течение, значит, прям читаю из пенсионного фонда. Члени сім'ї померлого, які проживали разом з ним, можуть отримати недоотриману пенсію, якщо звернення відбудеться протягом 6 місяців з дня смерті. Потрібно звернутись до пенсійного фонду з заявою, відповідними документами, ну, свідетельства, там, допустим, що це ваші родителі, свідства смерті там, ну, в общем, ви поняли, що підтверджують родинні зв'язки та спільне проживання. Якщо немає членів сім'ї, недоотримана пенсія входить до складу спадщини. Тут пишут, что, например, срок действия обращения за деньгами на похование не обмеженный. Даже если вы уже сами похоронили, вы предоставляете все документы. Вот, например, в выпадке смерти вискового пенсионера и э, довидки, чтобы подтвердить оплату ритуальных послуг, и військового тоже, то есть в этом плане. Но на отрывание э, вот этой пенсии, будущей пенсии вашего родственника, то есть на это 6 месяцев, в елки-палки. Почему нам никто об этом не рассказывает? Ребята, сохраните себе, сохраните это себе и запомните, что у вас есть это право получать пожизненно пенсию вашего родственника. Потому что пенсионный фонд очень хитрый. Начитался Гоголя. И кто не знает, вы же понимаете, их пенсию вашего родственника получает кто-то. Кто-то ее получает. Сохраните.